Сегодня еду делать маленький заборчик сам. Они материал уже купили, я у них замерил давно. Что они там купили, вообще не знаю. Что получится, даже представления не имею. Чё? Сейчас начнем, что как? Нет. К соседу. Ну, к соседу сделаем, к соседу. К соседу и вот здесь. Вот крайний столб наш. Олег, я хотел, чтобы он не выпячивался сюда, а вот как бы с внутренней стороны колотить, и даже можно к этому прихватиться, как считаешь? В смысле рядом? Ну да, Ну, не сделаем. здесь, а там как бы. Сделаем, ладно. Они Один как? Они 45-50. за работу? Да. Просто за 45 тысяч. Ну, с материалами. Замерил, перемерил еще раз забор. Блин, ну слушайте, участок у них реально в крутом месте, то есть прям буквально метров 10 и любуйся рекой. А расклад такой, значит, был здесь на замере 2 года назад. Человек уже приглашал разных мастеров, то дорого, то еще что-то, ну, много хотят. И в итоге тогда мы почему-то, у нас не получилось приехать, там, ну, не согласовали, то ли дождь пошел, ну и в общем тишина. Прошло 2 года, она еще раз случайно на меня наткнулась, говорит, приехайте сделать забор. Небольшой заборчик, 18,5 метров, то есть мало кто берется, но здесь я живу недалеко, поэтому я приехал, сейчас буду все полностью с нуля, материал заказчика, все будем делать, я постараюсь подзаписать, на самом деле очень сложно подзаписывать и делать. Вообще у нас ворота варятся на производстве, но здесь немножко нестандартно, поэтому сейчас нужно подготовить площадочку ровненькую и сварить ворота. Вот более-менее ровное место на участке. Площадку для сваривания ворот я подготовил. Примерно получилось вот так вот. Значит, каждая сторона по уровню. Это важный момент, чтобы ворота получились ровные, а в диагонали, чтобы они не перекосились. У меня присутствуют такие магниты, которые одеваются, магнитятся к углам. Одной рукой немножко неудобно. Вот, и таким образом... Сейчас, ребята, примагничу. Вот. Благодаря магнитному набору для сварщика ворота у меня получатся ровные. Так, а пока я занимаюсь приготовлением ворот, мой коллега прокрашивает столбы. Вот. И, собственно, пока я варю ворота, он подготовит столбы. Пока готовит столбы, дальше направляющие лаги. И он подготавливает все для установки каркаса. Это сэкономит время при монтаже забора в дальнейшем. Но это на участке. Хочу напомнить, что нам проще делать, когда мы на производстве в цеху все подготавливаем, весь материал, варим ворота. Не вот так вот в поле. Это делать неправильно. И, ребята, не заказывайте сами материал себе. Заказывайте забор под ключ. Мы теряем много времени и качества, потому что в цеху нету ни пыли, ни грязи, ни травы. Покраска была бы намного лучше, чем вот как это сейчас. Но люди попросили, ну, недалеко, надо сделать. Смотрим дальше. Так, ну что, мы уже практически поставили каркас, осталось поставить калитку и 2 лаги, и прокрашиваем сварочные швы и прикручиваем профнастил. Как-то вот так это выглядит. Осталось прям чуть-чуть делов.
Последняя отверстие готово. Клиент покупал материал, сам привез его на участок и оставил его. Не накрыл ничего. И, в общем, приезжает на участок. Был ураган в апреле. Вот, и вот эффект. Разлетелись по участку. Листы разлетелись по участку, поэтому заказывайте с материалом, и таких у вас косяков не будет. Коллега докрашивает сварочные швы. И все, переключиваем листы. Полчаса, забор готов.